этот микрофон пока Максу или как будет говорить? Добрый вечер, доброго вечера, добрый вечер. Good evening. My name is Yulia Filipovska. I'm director of the Deep Democracy Institute in Ukraine, and it's a pleasure to meet you here, to see you here. We are organizing the open forum as Deep Democracy Institute in Ukraine together with our sister organization Deep Democracy Institute International all over the world, and here we are for public discussion around the topic of refugees and displaced people in Ukraine. Is it creating a new home or disturbance to the locals? And we are organizing it together with our partners. Thanks a lot for the space and for the spirit and for the atmosphere. It's a cultural platform, Platform for Cultural Initiatives Изоляция. Юля. Да. Добрый вечер. Меня зовут Юлия Филипповская. Я рада вас всех здесь видеть. Я представитель института глубинной международного всемирного института глубинной демократии, и мы организовываем это в партнерстве с платформой Изоляция. Собрались здесь для открытого форума, общественной дискуссии. And another partner is the project Donbass Studies. И следующий партнер – это проект Донбасские студии. Проект Донбасс, Донбасские студии. And Dmitry is the manager of the projects, and you want to say something? Ми раді вітати вас в креативній спільноті ІЗОН. Це проект фонду «Ізоляція». Дійсно, нашою метою сьогодні є три особливо важливі напрямки. Це сучасне мистецтво, освітні програми та креативні індустрії. І we are glad to welcome you here in iZone, and our main directions is like art direct creative industry. І також в рамках діяльності фонду діє проект, дослідницький проект «Донбаські студії», який якраз ініціює дискусії навколо Донбасу, навколо кризи на Донбасі. В рамках цього проекту проходять лекції, освітні заходи та багато івентів, які використовують різні формати, і цей формат, він, зокрема, також відбувається в рамках цієї платформи. And within this platform, within this our studies, our actually research project, we initiate different public dialogues and Отже, ми раді вітати вас. Далі я надаю слово організаторам. Дякую, що прийшли. We are glad to welcome you here, so I pass the microphone to the organizers. Thank you for hosting us. And I would like to give a space to the facilitator of the microphone. Microphone, okay. I want to give space to introduce the facilitators of today's discussion. И сейчас я бы хотела предоставить пространство, чтобы представить фасилитаторов сегодняшней дискуссии. Мене звати Світлана Колодій. Я народилася на сході України. My name is Svetlana Kolodiy. I was born in the east of Ukraine. Більшу частину свого життя прожила в Антрациті і Донецьку, які зараз є окупованою територією. And most part of my life I lived in Antracite, that now is an occupied territory. І сьогодні я буду разом з колегами допомагати цьому процесу відбутися. And today, together with my colleagues, I will be helping this process to happen. І тому прошу вас теж долучатися до нашого відкритого форуму. So I also ask you to participate, to include into our open forum. Thank you for the introduction, Yulia and Svetlana. It's great to hear. Oh, спасибо, Юлія і Світлана. The smaller one. Здорово вас слышать. Это чудесная у нас команда. And my name is Ellen Chupak, and I'm from Oregon in the U.S.
Меня зовут Ален Шубах, я из Орегона, США. And I want to thank you for being here and for the opportunity to be here together with you. Хочу вас поблагодарить за эту возможность быть здесь вместе с вами. Looking forward to our evening. Thank you. Мне не терпится начать. Здравствуйте, друзья. Меня зовут Максим Шубах. I live in the United States. Hello, friends. My name is Max Schubach. Я живу в Соединенных Штатах. I'm touched to be here tonight. Я очень тронут возможностью быть здесь сегодня вечером. And learn from you. Учиться от вас. The issue of displaced people, people who have lost their homes. И тема перемещенных людей, людей, которые потеряли свой дом. As you know better than me, are a worldwide issue. Вам лучше, чем мне, известно, что это всемирная проблема. There is barely a region anymore that is not very much involved in this process. И сейчас едва ли найдется регион, который так или иначе не был бы вовлечен в этот процесс. Many governments now believe that we've just been seeing the beginning of it, and that everything will become more intense. И многие правительства считают, что сейчас лишь начало, и все будет становиться более интенсивным. And was looking forward to learning this evening. И мне не терпелось провести этот вечер. And I was afraid of the things I was going to learn. И я боюсь некоторых вещей, которые мне придется узнать. So, thank you for being here. Спасибо, что вы здесь. And, let me introduce. We are going to have three perspectives on the topic. И позвольте мне презентовать три точки зрения. Open the floor for discussion and dialogue. И потом будет открытое пространство для свободной дискуссии и диалога. And I would like to invite now the person Lydia Antoniuk, who is writing a dissertation in the Institute of Sociology of National Academy of Science in Ukraine, researching the topic of displaced people and dynamics, what is happening. Я бы хотела пригласить сейчас Юлию Данюк, она, которая пишет диссертацию при Украинской академии наук на тему перемещенных лиц. Доброго вечера. По социологии. Thank you. Доброго вечора всім. Дуже важливо бути на цьому. Good evening, everybody. Meet every very important to be present here. В мене великий об'єм інформації, постараюся якось згуртуватися навколо таких ключових моментів, які хотілося б озвучити. I'd like to speak about maybe several key moments, aspects. По-перше, все-таки там попросили відзначити, що біженець і внутрішньо переміщена особа все-таки, ну, це різне, ми розуміємо це. First of all, I'd like to mention that refugee and displaced person, temporarily displaced person are different things. We understand that. За законодавством України біженець – це особа без громадянства України, яка з тих чи інших причин, переслідувань за різним, за певним рядом ознак, змушена була перетнути, залишити свою країну, перетнути міжнародно визнаний кордон і знаходиться на території України. And according to Ukrainian legislation, the refugee is a person who due to some, under some circumstances, had to leave their country, who doesn't have Ukrainian citizenship and had to cross the border of Ukraine. А внутрішньо вимушено переміщена особа – це людина, яка під... Внаслідок подій, які загрожували її життю, змушена була переміститися, не пересікаючи кордон, на територію, там, на іншу територію в межах своєї країни. And inner displaced person is one who, under the pressure of life-threatening circumstances, had to leave their place of settlement and without crossing national border to move into other territory. Так.
І тепер трошки цифр. And now some numbers. Станом на 2015 рік внутрішньо переміщених осіб налічилося в Україні, за даними Міністерства соціальної політики, 1 700 000 чоловік. And according to the data of 2015, there was 1 700 000, something like that, people. Так, зараз на станом на червень 2017 року внутрішньо переміщених осіб є 1 560 000, ну, приблизно так. And July 17th the number was about 1 507 000 of them. І тобто за ці два роки відбувається також відтік і повернення внутрішньопереміщених осіб на місце свого попереднього проживання. І основними причинами цього є складнощі з працевлаштуванням і складнощі з житлом. The evidence is that some of those people are coming back to the place of their settlement, to their homes, because of the problems with employment and etc. Так, і власне житло і працевлаштування залишаються все одно, попри там всі дії країни, залишаються все одно найголовнішими проблемами внутрішньопереміщених осіб. Homing and employment are the two most crucial problems for those people. Але я б хотіла ще зазначити такий аспект, як фактично в українському суспільстві створилася така от соціальна група, як внутрішньопереміщені особи. І їх чинники створення цієї групи, вони завідомо поставили цю групу дещо нерівне становище в структурі суспільства. So now we have in our society a new group of those inner displaced people, and under the pressure of those circumstances, now they are in an equal position. І перш за все, це не стільки працевлаштування і житло, хоча це є проблемами, а також фактично в внутрішньопереміщених осіб в них немає зараз тих самих можливостей, що і в інших, що в населення України, для формування того комфортного життя, яке в них було. So it's not only about employment and the accommodation, but it's only about the impossibility, inability to create, develop the same comfortable life like they had before. І що тут важливо, що за цей період, поки триває їхня інтеграція, процес, це довгий процес, триває їхній там пошук роботи, працевлаштування, фактично паралельно відбувається втрачання навичок, і вони стають поступово менш конкурентно спроможними на ринку. So while they are struggling with integration, with finding job, start to lose step by step their compatibility. Фактично зараз орієнтовно 46%, за даними Міжнародної організації з міграції, яка що періодично проводить дослідження серед ВПО, приблизно 40-46% ВПО є працевлаштованими. So today, according to this International Association of Migration, about 46% of those people are employed for today. І 61% продовжують основне джерело фінансування продовжує залишатися виплати держави. And for about 61% of those people, the main source of income is some state aid from the state.
Yes. Я бачу, що час вже завершується. Ну, власне, кілька цифр, орієнтиру і для того, щоб розуміти наразі цю ситуацію. Several numbers to just to make a statement, to make things clear. Дуже корисно знати. Дякую, дуже важливо розуміти стан на зараз. Я зараз хочу запросити Дар'ю Цимбалюк, соавторку проєкту «Одіссея Донбас». По-русски. Хочу пригласити Дар'ю Цимбалюк, соавтора проєкту «Одіссея Донбас». I want to invite Дар'я Цимбалюк. Последние несколько лет ведет диалоги с людьми, которые потеряли дом и создают свой дом в другом месте. И немножко поделиться этими историями и своим опытом. Дар'я Цимбалюк, the co-author, co-creator of project Donbass Odyssea, that organizes dialogues between those with those people from Donbass, and she will dialogues like collect stories, personal stories of those people of Donbass. Mm-hmm. And now let her share some of those. Hello everybody, thank you so much for the invitation. We are an art project. I have two other colleagues, Yulia Filipova and Viktor Zasypkin. I don't come from Donbass, but my colleague Виктор comes from Donbass. Да, і я тільки от, ну, от з автобуса мой колега Виктор ще під'їжджає. Ще We are an art project and I have two other colleagues and one of the colleagues is from Donetsk. Да, мой колега із Донецька. Часть колег із Донецька. But I'm not. Но я нет. And our art project is based on oral histories. І наш арт-проект основується на всіх історіях. So we interview people and during each interview we ask them to draw as well. Ми проводимо з людьми інтерв'ю і також просимо їх порисувати. We already made this project in Kyiv and in Odessa and just now I came from Lviv where we were interviewing people again. І ми вже проводили цей проект в Одесі, в Львові, зараз в Києві знову проводили інтерв'ю з людьми. So usually we ask people to draw their home city, hometown. Обычно мы просим людей нарисовать свой родной город. But in Odessa we ask them to draw their home as an apartment or house. В Одессе мы их просили нарисовать их дом как квартиру или дом, собственно. And then this material is used for making interventions into public spaces of the city. Эти материалы они используются для вот такого включения для интервенций, вот чтобы там рассказать о городе. So this is an example of the maps people draw. This is Donetsk. И вот пример тех карт, которые люди рисуют, это Донецк. I wish I could show you more, but unfortunately originals are not with me. Я бы могла показать больше, но, к сожалению, оригиналы не со мной. But now I think that it's not about me, it's about the people, so I will tell you three or maybe four stories of the people that I interviewed. Я расскажу где-то 3 или 4 истории людей, которых я интервьюировала. Because we talk about displaced and displacement, but it's a category, and category imposes certain standards and limits on each personality. Мы говорим о людях, этих временно внутренне перемещенных, как о категории, категория, которая предполагает определенные стандарты. And in my experience, the stories are very different. И вот по моему опыту истории очень разные. So the first story is from a young artist who moved to Kyiv when he was 25 from Alchevsk. Первый человек это художник, 25-летний художник, который переехал из Алчевска. So he never really liked his hometown and always wanted to move away. Ему никогда по-настоящему не нравился его город, он всегда хотел переехать. So when he moved to Kyiv, it was actually with this joy and with new opportunities. И переезд в Киев для него произошел с радостью, с новыми возможностями. And from his experience, he gained friends here. He enjoys living in the capital and kind of positions himself in this experience as if displacement was just another reason to finally move to the capital.
Итак, он здесь позиционировал себя как переселенец, но как это, ну, он получал удовольствие от Киева, и что вот как быть в Киеве — это одна из причин сюда переехать. And he in his interview said that he's a consciously displaced, so that he would move anyway. То есть он себя позиционировал как сознательно перемещенный, переехавший, потому что он в любом случае бы оттуда уехал. So that's one story. The Это second, одна история. The second story is very recent, from 2 days ago. Одна история совсем свежая, двухдневной давности. It's a woman from Donetsk who is 62. Это 62-летняя женщина из Донецка. And who all her life worked in the Donetsk airport. Которая всю жизнь проработала в Донецком аэропорту. Until the very last day when the airport was being stormed. И до последних дней, пока не начался штурм аэропорта. She lived very close to the airport, only 2 kilometers away, and her house was facing the new terminal. Она жила невдалеке, всего в 2 километрах от аэропорта, и ее дом был развернут к центральному терминалу. She doesn't have any relatives except her daughter, and she remained in Donetsk when the bombing began. Из родственников у нее была только дочка, и она оставалась в Донецке, когда начались обстрелы. So she was in her house when the Grad rocket launcher the rocket from Grad hit her house. И она была дома, когда в ее дом влетела ракета Града. And she managed to cover her daughter with her own body. И ей удалось накрыть свою дочку собственным телом. As you can imagine, she was very heavily injured. Как вы можете себе представить, она была очень тяжело ранена. And in August, some friends of her daughter invited her to come to Lviv region to house there. И в августе некоторые из друзей ее дочери пригласили ее пожить во Львове. Somebody had an aunt who had a spare room in the house. У кого-то была тетушка, у которой была свободная комната. But as August was a very hot month and lots of people died in August in Donbass. Поскольку август был очень жарким месяцем, и много людей умерло в Донбассе. The son of this woman was killed as well. Сына этой женщины также убили. And she refused to give the room to people from Donetsk. И она отказалась предоставлять жилье людям из Донецка. Now she's renting a house with her daughter. И сейчас она переехала в дом со своей дочерью. And they have absolutely nothing, only documents. И у них ничего нет, то лишь документы. And I don't know if many people know, but in Ukraine you cannot, there's no law for being compensated if you lose your home. И может вы знаете, что в Украине нету закона, о компенсации, если ты все потеряешь. And of course, you can imagine her health is also not in the best condition. И как можете себе представить, ее здоровье также не в лучшем состоянии. This is her drawing. It's only Donetsk Airport, which says it's my favorite airport, my second home. И вот ее рисунок — это Донецкий аэропорт. Это вот мой любимый аэропорт, мое любимое место. Да, это душераздирающе слышать. But she's a woman with dignity, and she didn't want to take anything I offered. She only asked for a drawing. И у нее есть такое чувство собственного достоинства. Она ни о чем не просила, лишь порисовать. Yeah, so that's the second story. I'll tell the third one. Do you have time? Это вторая история. Я хочу рассказать третью. У нас еще есть время. Very quickly. Очень быстро. It's also about a young man who now lives in Odessa and who is now 28. Это о молодом 28-летнем человеке, который сейчас живет в Одессе. He's from this city called Stakhanov. Он из Стаханова. He lived there all his life and really loved his city. He worked there for the local authorities. Он прожил там всю свою жизнь и работал там на местную власть. He never ever thought of moving away. Никогда не думал о переезде. And during Maidan revolution, he supported the Ukrainian side. И во время революции на Майдане он поддерживал украинскую сторону. And basically got into the black list of people as a neo-Nazi or something that they write. И попал в черный список людей типа неонаци и так далее. And so his neighbors
basically showed who he was because people were looking for him. І його ім'я как бы говорило само за него, потому что его разыскивали. And he became a prisoner for a month in his native town. І он став заключенным или там пленником на месяц в своём родном городе. He was tortured. Його пытали. And after a month he was released. І через місяць випустили. So he moved to Kharkiv and then eventually came to Odessa. Он переїхав в Харків, потім в Одесу. Where he worked on various low-paid jobs for a while. Low-paid. Де він працював на малооплачуваемой роботі. But now he is very active in the city and he works for the Impact Hub Odessa. Maybe some of you know. Он сейчас очень активен и работает сейчас в Impact Hub в Одессе. Also in Caritas Odessa. И также в Одесском Каритасе. And founded his own organization, which is called Мое право. Have a right. И сейчас создал свою собственную организацию, которая называется «Имею право». Which helps other displaced and is trying to solve the question of housing, which is the most painful question. Которая занимается проблемами жилья для внутренне перемещенных лиц. And also this group also helps to clean the botanical garden of Odessa. И также организация помогает убирать ботанический сад в Одессе. So he's pretty well integrated in the new city. И он довольно хорошо интегрировался в это общество. Yeah, so this is it, I think. Thank you. За лично хочу поблагодарить, что вы слушаете все истории и приносите их, вы слышите это. Thank you for bringing in those stories, for listening to those stories. И я хочу сейчас пригласить сюда Михаила Соларева, который изначально из Донецка. Михаил Соларев from Донецк. И рассказать немножечко о своей личной истории перемещения в Краматорск. He will share his personal story. Лидерского. Of moving to Kramatorsk, he is a participant of our leadership intensive. Да, попросили рассказать так историю. So I was asked to tell a story. В свободном так режиме сложновато говорить, наверное, если было бы в вопросах. Но so it's a little bit complicated to tell like it is. Maybe it would be easier to have some questions, but. Okay. Ну, после того, что слышал, история более такая мягкая, как бы никто не умер в семье. After what I've heard, okay, I have maybe kind of more mild stories. Nobody died in my family. Да, все начиналось, простите, как у всех, а? Приятно слышать. Ну да. So everything started like more or less usual. Вот я такой, наверное, типичный дончанин, коренной житель Донецка. Maybe I'm more or less typical Donetsk guy. Да, все как у всех начался. Сначала родился, потом школу закончил. So yeah, was as everybody, as the mainstream, in the mainstream way, I first was born, then graduated from school, and был в армии, потом закончил институт. Was in army, graduated from institute. Then became a psychologist, working for that for 10 years, approximately. Был опыт работы на производстве, на госслужбе, в общем, такая активная жизнь. So I had an experience in a state job, in some production industry. Ну, если все сократить, в общем, в результате so женился, in a nutshell, родился married, ребенок, дочка. Got a daughter. Вот, и короче, все поломалось. В общем, and then everything broke down. Война меня застала, я работал на шахте. I worked in a mine when war began. Да. Была своя квартира, буквально накануне войны приобретенная, недалеко от Донецка, Синоватой. На чем? Квартира недавно куплена. А, да. Небольшой городок возле Донецка, Ясиновато. Такой узловой. There is a small town near Donetsk, Ясиновато. Ну, постепенно военные действия начинались в Донецке. Как бы сначала с Донецка, а потом уже стрелять стали серьезно. Actually, the war action started step by step. First from Donetsk, and then the more intense bombing started. Да. С Донецка мы переехали в Ясиновато, там было как-то так потише. There was a little bit more quiet. А потом
Одним утром собирался на работу, и это было где-то 6:30, начался артобстрел. Then there was one morning when I was going to work, it was about 6:30, and the bombing started. Ну, где-то с этого момента и начались передвижения. Вызвали такси. So since that moment, this moving around started, we called a taxi. Разбудили дочку, было 1.5 года. Woke the daughter up, she was 1.5 years. Ну, соответственно, что собрали и поехали, потому как, ну, посуда стала со столов съезжать, как бы совсем рядом взрывы были. It was we moved very, very close. Вот какое-то время мы прожили у родичей в Докучаевске, это с другой стороны Донецка. Sometime we live at our relative, it's another side of Donetsk, Mariupol direction. Да, потом и этот город плавно перешел под контроль ДНР. Then that town gradually got under control of that Donetsk Republic. Вот. Ну а потом уже у меня брат есть родной, была ситуация, когда его на блокпосту остановили, как бы так арестовали за неуважение, он не хотел бензин сливать с машины. And I've got also a brother who was once stopped at this control post, this block post, because of the disrespect, so-called disrespect, he didn't want to share like petrol with those guys on block post from his car. У него детский дом семейного типа. He is holding an orphan house, like family type. И сам он диабетик на инсулине. Он ехал забирать детей из лагеря. And he has diabetes, and he was going from camp to pick the children from to other place. Ну, в принципе, он не рассчитывал все это, поэтому инсулин не взял. У него, в принципе, так времени где-то до утра было. So he didn't take the insulin with him, and he had time only till morning. Ну, удалось его найти до утра, ночью он уже его вернули, так сказать. So we managed to find him, and during night he was, we've got him back. Ну, в принципе, после этого мы решили, что, наверное, пора как-то передвигаться дальше. And after that we made up our mind to move further. Мы переехали в Краматорск. So где we сейчас moved и находимся? To Kramatorsk, where we live now. Ну, не знаю, что еще сказать. Занимаюсь сейчас общественной деятельностью. So зарегистрировал общественную организацию. I have registered an NGO. I'm in social activity. Не знаю. Теперь я перед вами. Теперь я здесь. Чувствую себя мышкой в колбе. So now I'm here, like a mouse in the bottle. Все. So that's it. Thank you so much to our speakers. Спасибо большое нашим спикерам. I learned so much and I moved by each one. Thank you. Меня правда тронули истории каждого. We thought now we like to open the space. И сейчас мы бы хотели открыть пространство. For a discussion with all of us. Для вот дискуссии с участием нас всех. Mm-hmm. Great. So, May? Yes. Да, пожалуйста. Спасибо. Как вас зовут? My name is Ruslan Rasulov. I am President of European Asian Project Management Association and People's Ombudsman Ukraine. Я президент Европейской ассоциации Project Management. Меня зовут Руслан Расулов, я президент Европейской Азиатской Ассоциации Управления Проектами, глава Всеукраинского громадського об'єднання Майдан, да, керівник військового Майдану і народний омбудсмен України з 25 жовтня 2016 року. Director of Military Maidan, I'm from 2014th. Я хотел бы немножко поднять планку и рассказать своим коллегам еще о других цифрах, военные аналитики. Как военный аналитик, я хотел бы вам рассказать о других цифрах.
As a military analytic, I would like to I would like to introduce different numbers. Дополнение цифрам коллеги. In addition to the numbers of my colleague. Если мы с вами будем рассматривать статистику, реальную статистику. If we look on statistics, real statistic. Мы сегодня с вами увидим, что в Украине больше 2,2 миллиона людей, это только Крым, вообще, которые могут считаться беженцами. We see that about like 2 million and 200,000 people is Crimea, who may be considered as refugees. И 7 миллионов людей, которые жили в Луганской и живут в Луганской и Донецкой областях. And about 7 million people who live in Donetsk and Lugansk regions. Если посчитать, то это четвертая часть населения Украины, которую можно спокойно давать статус внутренне перемещенных или беженцев. It can be about one quarter of Ukrainian population who can get the status of inner displaced people. Большие цифры были только при войне, при проведении войны в Югославии. We had there were bigger numbers only during wars in Yugoslavia. На Майдане моя команда работала по беженцам первые. Мы первыми выдавали справки от Европейской Азиатской Ассоциации. On Maidan we were the first who gave those documents to those displaced people from European Asian Association. Потому что администрация города Киева и вообще руководители страны в виде там президента, администрации президента и министерств because не были готовы к подобным событиям. Because the administration of city council and the president of Ukraine, they were not ready to this situation. И после получения наших справок они тогда могли получить справку на Комарова 7, если мне память не изменяет, был центр регистрации. And after getting all this document about the displacement, they can get another document. В нашем управлении было 5 центров беженцев, 1500 человек. We had about 5 centers that were working with refugees. It's like 1,500 people. И это еще не полные цифры, потому что статистику мы не вели. Там and it's not a complete number because there was no clear statistics. Там, в общем, итоге было около 5000. So finally, the number was about 5,000. Можно вас попрошу немножко вот сказать, что самое главное, что could вы хотите сказать? Я могу совсем чтобы очень дать, коротко, да, чтобы мы перевели планку на уровень не проблемы внутренне перемещенных very или briefly. Беженцев в стране, которые приехали из-за рубежа Москвы, там, ну, России имеется в виду, Белоруссии и других стран, по политическим мотивам или из-за страха лишения жизни. Я хочу сказать, что это проблема геноцида украинского народа. Those people who are like refugees from Russia and other regions, but it's actually a problem of genocide of Ukrainian nation. Это вопрос геополитики, прежде всего. And it's an issue of geopolitics. Может, кто-то хотел бы отреагировать или сказать дополнение, что-то, что откликнулось? I like to answer. Я бы хотел добавить. I would like to start out by answering you. I was shocked and moved to hear you speak. Я был шокирован и очень тронут, слыша, как вы говорили. My first reaction was, if I was you, I would be upset that I don't get more support and not more awakeness about this topic in my country. И, ну, будучи вами, я бы, наверное, был бы очень расстроен, потому что недостаточно поддержки, недостаточно как бы осознания этой темы в моей стране. Then I realized that actually the problem lies in my country, the United States of America. And I want to apologize to you. I know it doesn't help. И я хочу признать и извиниться, что вот проблема также и в моей стране, в Соединенных Штатах. But still, I'm ashamed of what my country did, is doing and did this entire crisis in Ukraine. И я правда стыжусь этого вклада моей страны в этот весь кризис в Украине. I'm heartbroken when I hear that a quarter of Ukrainian people are displaced, and
I agree and learn is a genocide. И у меня разрывается серце, слыша, что где-то четверть украинцев перемещенные лица, и, ну, правда, готов признать, что это похоже на геноцид. I'm ashamed that I wasn't awake about this before. И мне стыдно, что я не осознавал этого раньше. So for now, I just want to thank you for waking me up. И сейчас спасибо за то, что пробуждаете меня. And thank you for coming here and speaking tonight. И спасибо, что говорите здесь сегодня. I will remember. Может, другие хотят сказать? It's a geopolitical issue. As say your name again. Your first как ваше имя еще раз скажите? Руслан Расумов. Руслан Расулов. Руслан. Maybe somebody from Europe would like to address that. Возможно, кому-то из Европы хотелось бы обратиться к этому. Would like to answer that because it's a geopolitical issue. Возможно, что-то ответить вот именно на геополитические вопросы. Я не из Европы, ну, точнее, ну да, я из Украины. Меня зовут Нин. Мой партнер беженец. My name is Nin. My partner is a refugee. То есть не переселенец, а беженец. Я работаю много с переселенцами, тоже знаю все, как много этих историй. Not a displaced, but a refugee. I'm working with those people, so I know the difference. Не очень точный перевод, но ладно. И у меня есть личные тоже связи с людьми, которые вынуждены были переселяться с Востока Украины, из Крыма, from Crimea and etc. В связи с угрозой жизни, безопасности разными способами. All those life-threatening issues. И в то же время я чувствую большую злость и разочарование уже целый час мы находимся здесь. At the same time, I feel lots of anger and disappointment during this hour being here. Потому что мы пришли, потому что в названии было написано, что это про беженцев, а еще в описании события было написано, что это будет форум, обмен позициями. Because the title said that it's about refugees, and the description said that it will be about exchange of opinions. Что будет три спикера и четыре фасилитатора. That there will be three speakers and four facilitators. И сейчас я вижу, что было три спикера, и ни один из них не был беженцем, не говорил про беженцев. And now I heard that there were three speakers, and not one of them was a refugee. Maybe you can bring in this refugee's perspective. Я не беженец, я не могу перевести эту точку. Ну вот, да, я согласен. И для меня это симптоматично, то есть моя позиция такая. So for me it's quite symptomatic. So my position is the following. Да, сложно сказать, конечно. Для меня симптоматично в том смысле, что в Украине мы смешиваем эти понятия беженец и внутренне перемещенное лицо. So symptomatic in a sense that we are mixing those categories of a refugee and inner displaced one. Тем самым делая беженцев в Украине невидимыми. Making the refugees in Ukraine invisible. Хотя они есть. But still they exist. Thank you for your teaching. Спасибо за твой урок. Да, и еще одна фраза. Это, по моим наблюдениям, гораздо менее защищенная категория. And I guess those are the least protected category. Потому что поддержки гораздо меньше, и потому что прав гораздо меньше. Because they have less rights and less support. В Украине. In Ukraine. И мне жаль, что, ну, как бы сейчас... Я уверена, что здесь есть еще беженцы тоже, которых опять делают невидимыми, хотя в названии мероприятия используют. And it's a shame that there may be refugees who are here invisible and using this this event in such a way. Yes. Yeah. I just want to say what's your name? Как тебя зовут? Нин. Yeah. I feel that I'm one of the senior people of this organization. Я чувствую, как самый старший участник этой организации. And I think I'm responsible for this issue. И я чувствую себя в ответе за эту тему. And
I think I blew it. Да, я считаю, что я её как-то слил. And it's okay to make mistakes. И нормально делать ошибки. But I'm actually upset that my mistake helped to make refugees invisible. И я правда, ну я на самом деле расстроен, что моя ошибка помогает делать беженцев невидимыми. And I hate myself that I didn't catch that. Да, и я как-то себя упрекаю за то, что не уловил это. And it's a big learning. I will make sure this never happens again in an open forum. И для меня это важный урок, и я уверен, что это больше не случится на открытом форуме. So I wanted to say that. I just want to ask about which mistake you're talking about. You talked about a mistake, but which mistake did you do? The ones which has such a big effect on us. Вы сказали об ошибке, то есть в чем состояла ошибка, которая такое большое влияние имела? Let me be detailed. I was the one of, well, I was, you know what, I am the senior responsible person of this group. Ну, я старший ответственный человек в этой группе. I got the list of the speakers. Я получил список спикеров. I didn't say we need actual refugees in there. И я не сказал, что нам здесь нужны. Because they're being made invisible, and if we have people talking about refugees as main speakers, we're missing the entire boat. И говоря, когда мы говорим о, что я не сказал, что здесь должны быть также и беженцы представлены среди спикеров, и когда мы вот так говорим о беженцах, как ну, в третьем лице, то мы таким образом, скажем, упускаем всю тему. I blew it. Да, я это так прощёлкал. Okay, understand. Thank you very much. И пока я здесь, я хочу сказать, что по моему мнению, что самая большая проблема с внутренне перемещенными лицами в Украине, это в том, что у нас есть возраст, который начинается с 50 и до пенсии. Когда so, maybe the main problem... I can translate myself. I think it's the biggest problem in Ukraine with the internally displaced people is that we have age categories, age is from... Age categories. Mm-hmm. Yes, like people aged from 50 till 60, and at 60 the pension hits, it's the age when you can get pension. But before that, you have problems with that, just because the work market, employment market doesn't have enough spots for the people like that. Mm-hmm. Because these people cannot offer much, maybe because they are physically limited or some other different reasons, and I find this a very big problem for internally displaced people. Mm-hmm. Yeah. Thank you. I got You're it. Very welcome. Bye. Если я могу сказать тоже, я хочу немножко вернуться на шаг и Нин поблагодарить, потому что я живу в Украине. Make one step back and say thank you because I live in Ukraine. И я действительно далека от этой темы так, чтобы погрузиться. Я благодарна, что есть эта возможность, и что я тоже могу больше понять и про беженцев, и про переселенцев, будучи здесь, живя в Украине, в Киеве, да, and и будучи принимаемой стороной. I'm quite far from this topic, and I'm grateful for this opportunity to dive into this topic and to learn more about the refugees and displaced people being here in Ukraine, in Kiev. I'm especially angry at myself, because I even had a clue, because yesterday I talked to a person who is working in the shop down where I rented an apartment. Потому что у меня как бы был ключ, потому что я вчера говорил с человеком там в магазине, там недалеко от места, где я снимаю квартиру. He has a small shop. У него есть маленький магазинчик. And he said to me that it's hard for him with the displaced. I told him about the forum. He said to me, it's hard with the displaced people in Kyiv. И он мне говорил, что вот есть сложности с перемещенными лицами в Киеве. He said because it's so hard to make a living in Kyiv. Потому что в Киеве жить ну так очень сложно. He said to me, he used his words. He said, Ukraine is a country to survive in. It's not a country to blossom in. Что Украина это страна для выживания, а не для процветания.
So many issues with taxes. He told me about how hard it is to have a small business. И все эти мелкие проблемы. And I understood after I heard the opening speakers, you come from a region, you come from Donbass, and you're here in Kyiv, and you're trying to make a life. То есть, что я услышал об этих перемещенных лицах, что вы сейчас из того региона в Киеве, и вы стараетесь как-то организовать свою жизнь? You don't want to live like a mouse in the bottle. Что вам не хочется жить как мышка в колбе? And then you're looking for a place. И вы ищете для себя место. Hi. Добрый вечер. Меня зовут Григорий Гришкан. Я переселенец из Донбасса. Good evening. I'm Georgi Turkan. I'm a displaced person from Donbass. Я родом из города Красноармейска. Это украинская территория. Сейчас она называется Покровск. I'm from Krasnoyarsk. It's now Ukrainian territory. Now it's called Pokrovsk. До войны я работал в Донецке. Это госслужба налоговая. And before war, I worked in Donetsk. It's a like tax service. Я каждый день ездил на работу и с работы, тратя на дорогу 5 часов. And every day I went from my work and to my work, spending for my way about 5 hours. И когда пришла война в Донецк, я помню, когда наш автобус подъезжал к Донецку, нас останавливали люди и заходили к нам проверять документы. And when the war started in Donetsk, I remember people entering our bus with a weapon, checking our documents. Потом нас отправили по домам, потому что реально работать в Донецке было уже невозможно. Then they sent us to our homes because it was not any more possible work in Donetsk. После этого я начал искать работу в Киеве, потому что я всю свою сознательную жизнь хотел жить и работать в столице. So now I'm looking for a job in Kyiv because for all my conscious life I've wanted to live and to work in the capital. Поскольку я человек с ограниченными возможностями, то чтобы найти работу в Киеве, у меня ушло ровно полгода. As far as I'm a person having disability, it took me half a year to find job in Kyiv. Сейчас я имею хорошую работу, которая позволяет мне снимать жилье и нормально жить. And now I have a decent job that allows me to rent an apartment and to live more or less well. Но совсем недавно мне пришлось побывать в оккупированном Донецке по своим делам. But recently I had to visit the occupied Donetsk on my business. Я за многие дни общался людьми, которые там остались, и мне стало очень больно, что многие уже не признают Украину. So I talked to some people whom I knew before, and it was very painful to hear that they don't like recognize, don't acknowledge Ukraine anymore. Они не хотят возврата в Украину, они хотят независимости, несмотря на то, что жизнь там намного хуже, чем в Украине. So they don't want to come back to return to Ukraine. They want independence, despite the fact that life there is much worse than in Ukraine. И мне очень больно от этого, потому что я патриот. И мне очень больно от этого, потому что я патриот. And I'm a patriot, and I feel a big pain from that. Я верю в то, что Украина будет целой и единой. Но для этого нам всем нужно очень много сделать. And I believed that Ukraine has to be whole and united, but we still have a lot of work to do for that. Мне не безразлично будущее Украины, и спасибо, что мы сегодня здесь собрались. So I have a huge concern in the fate of Ukraine, so thank you everybody for coming here. Все. So that's it. Переводить сама себя, мне так окей, правда. I can translate myself, and it's very symbolic for me to speak after a friend from Germany, because I wanted to mention an experience I just had in Germany. Я очень символично для меня говорить после коллеги из Германии, потому что я тоже хочу поделиться опытом
которая только что получила в Германии. Меня зовут Оксана. Моя двоюродная сестра уехала 3 года назад из Донецка. Сначала в Киев, а потом они с мужем и маленьким сыном переехали в Германию как беженцы. My name is Оксана. 3 years ago, one of my cousins, together with her husband and a small son, moved from Donetsk, and for a few months they stayed in Kiev, and then they moved to Germany as refugees. So they are refugees, but in Germany, and they are from Ukraine. То есть они беженцы в Германии, но они из Украины. И я не видела ее 3 года, потому что она не может выехать из Германии, пока она не получит либо статус, либо отказ. Они ждут там решения государства. И она не может видеть свою семью, она не может выезжать, ее родители не могут приехать к ней, потому что это слишком дорого, и до недавнего времени нужна была виза. And I haven't seen her for 3 years, and she hasn't seen any of her family because they are waiting there until the documents are finished, and the parents don't have enough funds to just travel to Germany. И в то же время я вижу те условия, в которых она живет. Она родила 2-го ребенка в Германии, пока они ждут решения. И государство предоставило им социальную квартиру, у них есть выплаты. И я понимаю, что ее жизнь там, как беженки, хоть она связана с изоляцией от семьи и от родных, финансово, социально намного лучше и безопаснее, чем могла бы быть здесь. And I see the way she lives there, they received an apartment that is funded by the state by the time they are waiting for the documents. And she had gave birth to a 2nd child in Germany, and I realized that while she is isolated from her family and she misses home a lot, her life socially and in terms of security is much better there than she would be here in Ukraine, with the need to rent an apartment, to look for a job, to survive economically. Потому что здесь ей нужно было бы снимать квартиру, искать работу с 2 детьми экономически. And she also, one other concern she voiced to me, which was very disturbing, she said, I am afraid that if we come back to Ukraine, my children will get bullied in the streets because they are from Donetsk or they are Russian speaking. And it happened to us when we were there moving out of Donetsk. And it was sad because I couldn't tell her, no, it's not true. No, nobody will bully you. Thank you. На это ответят, что-то знает об этом. Меня зовут Антон, я живу длительное время в Киеве, хотя родом из Мариуполя. My name is Anton, I've been living in Kiev for a long time. I was born in Mariupol. У меня есть компания в Киеве, я занимаюсь бизнесом. I have business in Ukraine, a company. И я хочу сказать, что я вообще был шокирован историями, которые сегодня услышал, and и цифрами. I was really shocked by the numbers and stories I've heard here. И я один из тех людей, который мог бы дать работу, но я, грубо говоря, даже не задумывался об этой проблеме. And I'm one of those people who actually could give job, could employ people, but didn't even think about that. И мне на самом деле от этого очень грустно, что у меня были эти возможности, я ими не пользовался. And I feel very sad about that, that I actually had those opportunities and not used them. И я понимаю, сказать извините, это, наверное, никому не поможет. And I realize that apologies cannot help anybody. Но я могу сказать, что я вот на будущее я это понял, запомнил, и я бы хотел в своей компании видеть людей из Донецкого региона. But I want to say that I admitted that, and for future I would like to see some people from Donetsk region working in my company. Hi, I'm Zhenya. I'm from Kyiv, Ukraine. And I'll try to be short and to share my very personal story. Я Женя из Києва, України, і я би хотіла вкратце поділитися очень личной історією. I was born in Kyiv and I was living in Kyiv in the capital of Ukraine the whole my life. Я родилась в Києві і прожила здесь всю свою жизнь. But somehow in my own city I became a displaced person. Но некоторым образом в своем родном городе я стала переселенкой.
my house where my husband and I and our kids were living was burned. Мой дом, где жила я со своими дітьми, мужем, сгорел. And we were first displaced to the apartment of parents of my husband. Мы сначала переместились в квартиру родителей моего мужа. And then as we didn't have money and we couldn't repair it. У нас не было денег, чтобы отремонтировать эту квартиру. But we couldn't, at the other hand, live with parents because we are grown up and we wanted to live alone. И с другой стороны, мы не могли жить с родителями, потому что мы взрослые люди, хотели жить отдельно. We agreed on proposal to work in abroad and we become displaced people again. Мы согласились на предложение работать за границей, мы снова стали переселенцами. Of course, I can't compare it to the war situation. It's different and we are displaced. Think that life is beautiful. Конечно, это сложно сравнить ситуацию некоторых переселенцев. Мы жили во Франции, где жизнь прекрасна. We lost our house, home, and the place where we were happy, kids were born, and we were burning candles, had our dinners. Но мы потеряли место, где наши дети выросли, где были родились, где у нас были эти семейные обеды. We lost all our physical things. I mean, everything physical. Ну и все материальные вещи мы потеряли. And it gave me the sense that everybody can be displaced person, and it's not connected with the war. И это дало мне понимание того, что каждый может стать переселенцем, и это не обязательно связано с войной. And finally, I've seen all these people in Ukraine, those people who are suffering from the war. Наконец, вот я вижу этих людей, которые переселенцы, которые страдают от войны. And from this period of time, our organization, the organization I run, we started to work a lot in the eastern part of Ukraine. И эта организация, которой я управляю, мы стали много времени работать в восточной части Украины. And work as well with the displaced people. В том числе с переселенцами. And the outcome, the result of this situation, I know that you can lose everything, and it's not connected with the war. I mean. Результат этого, я знаю, что вы можете потерять все, это не обязательно связано с войной. And it's very important to praise the moment. That's why I always wear it very beautiful, even a lot sometimes, because I'm trying every day to put on myself everything best what I have, because I know that I can lose it tomorrow. Я знаю, что нужно ценить момент. Я каждый день пытаюсь одеть самое лучшее, что у меня есть, потому что я знаю, что я могу потерять все в любой момент. Thank you. Thank you. Это потрясающе слышать. Меня зовут Елена, я родом из Донецка. My name is Елена, I'm from Donetsk. Да, после этого выступления мне очень захотелось выступить и рассказать все-таки, как я понимаю переселение. And after you coming in, I felt a strong feeling to speak and to explain how I understand what means to be displaced. Уже 3 года я живу в городе Черкассы и работаю непосредственно с переселенцами и как психолог, и как общественный деятель. I'm living in Черкассы for 3 years already, working with with displaced people also and so on. Да, и перед моими глазами прошло очень много историй, да, людей, которые переехали в силу военных обстоятельств в другие места. So I heard lots of stories of people who were displaced, who had to move from their home places. Я бы могла приводить много примеров о других людях, но я расскажу о себе. I could bring here lots of examples, but I will share my personal one. Мы жили достаточно успешно. У меня было дело свое, друзья в городе, дом. We were quite successful, having our own house, our own business, friends in my city. Но
понятие переселенца я понимаю так, когда человек переселяется куда-то или вынужден переселяться не по своей воле, а в силу обстоятельств. Не потому что... What means displaced, it's when the person has to move, not because he or she wants to, but because something forced. Когда начинались все эти события, у меня была достаточно четкая украинская позиция, и оставаться в городе Донецке было достаточно опасно. And when all those events started, I had a pretty clear Ukrainian pro-Ukrainian position, and it became quite dangerous to stay in Donetsk. Потому что преследовали даже за символ какой-то украинский там, и это было, не говоря уже об общественной деятельности. Because you could be chased even for some Ukrainian symbols, not even for some Ukrainian position and public activity. И каждодневные канонады и взрывы, которые ты слышишь ночью, ну, тоже не приносят как бы спокойствия в жизнь, да? And hearing every day and every night those explosions, it doesn't bring you more tranquility in your life. Ну, и поэтому мне пришлось уехать. Точно так же, как пришлось уехать моим взрослым детям, потому что их бизнес переехал в другие города. That's why I and my adult kids had to leave and to move their businesses to other cities, towns. И потому что сына могли в любой момент остановить где-то, да, и увести в неизвестном направлении, рыть окопы и защищать какие-то идеи, которые, ну, были непонятны для общей массы. My son could be every moment grabbed and forced to dig trenches and to protect to stand for those ideas that were aligned for me and for all of us. Я сейчас говорю о тех людях, которые устроили, ну, в моем городе, скажем, вот эту республику, которая не признана во всем мире. Now I speak about those people who organized this so-called unacknowledged republic. И сейчас там в этом городе живут мои родители, которым уже за 80 лет старенькие, и с которыми я достаточно редко вижусь, и они редко видятся со своими внуками. And my parents stayed in Donetsk. They are in their late 80s. I don't really communicate with them much, and they don't see their grandchildren often. Мы вынуждены снимать все квартиры, мои дети, я, в других городах, когда у нас там есть дом. We have to rent apartments in other towns, despite the fact that we have our house. И самое, наверное, страшное, это то, что у нас ограничены свободы, свободы передвижения. And what's the most frightening, that we are limited in our freedom, in freedom свободы of... Свободы выражения... traveling. Свободы выражения собственных мыслей и, ну, идей каких-то. Freedom of expressing our own thoughts, ideas. И при том, как там, так и здесь. Мы не могли здесь, как переселенцы, голосовать. Both there and also here. We couldn't vote here as displaced people. Мы вынуждены регистрироваться, особенно люди пожилого возраста, в силу для того, чтобы получать пенсию. We need to register, especially retired people, to get their pension. Мой папа, который 33 года проработал на шахте и заработал пенсию, 3 года не получал пенсию украинскую, потому что он не может выехать сюда. My father, who was working as a miner for almost all his life, and he cannot get his pension because he is in Donetsk now and cannot come here. Вот говорят, что свобода — это открытые двери, как внутри и снаружи. And they say that freedom is like open door, both like from inside and from outside. Так вот, для многих переселенцев двери закрыты и изнутри, и снаружи. А если пускают на блокпостах, то проверяют очень тщательно, кто ты, зачем едешь, почему. И на эти вопросы нужно отвечать. So, for if you are a displaced person, the doors can be closed for you from both sides. When you move somewhere, you need on block posts. You are controlled. You need to answer the questions. You are checked, answering why you are going where. Ну, я считаю, эта проблема достаточно острая, и конца не видно пока. I think this problem is quite acute, and there is no end for that. That's visible. Thank you so much for being here. Спасибо большое, что ты здесь. And for speaking. Спасибо, что говоришь.
And I'm sure that many would like to answer you also. І я уверена, многие хотели бы тебе ответить. And у меня есть предложение. Some of us are speaking in the middle, and I'm noticing some of you are talking on the outside. Я заметил, что некоторые из нас говорили в центре, а некоторые разговаривают вон там в стороне. Please turn to some people near you. И, пожалуйста, повернитесь к некоторым людям вот возле вас. And for 5 minutes, share your experiences of what's happening here this evening, and we come back together again as a large group in 5 minutes. Just where you sit. Поделитесь о чем, что важного, что произошло для вас этим вечером. Вот просто вот как сидите. Even if you don't know your neighbors. Даже если вы не знакомы со своим соседом. Thank you, thank you, thank you. Thanks for. It would be great if, in case you would like to come back together, that'd be great because we'd love to hear some of what you came up with. Было бы здорово, если бы мы вернулись в круг и поделились некоторыми историями или некоторыми открытиями для себя. Да, приглашаем поделиться с тем, с какими. С чем вы закончили разговор? Who would like to speak? Кто бы хотел сказать что-то? Please come forward. Пожалуйста, выходите. My name is Flavia. I come from Kenya. Меня зовут Флевия, я из Кении. I volunteer with an NGO that deals with urban refugees. Я представляю волонтерскую организацию, которая работает с беженцами. For me, listening to these stories, personal experiences, for me it reminded of what I do back in Kenya, because we have so many refugees from many countries. И мне все эти истории напоминают мой личный опыт, чем я занимаюсь в Кении. У нас столько беженцев из разных стран. Let me just give a little history. We have the biggest in Kenya. We have the biggest refugee camp, which is Kakuma. В Кении у нас самый большой лагерь беженцев Катма. Это самый большой лагерь беженцев в Африке. So it borders. Sorry. Сколько людей там живет? Сколько людей там живет? I think there are so many because, yeah. So it's borders Somalia and Kenya. So many people flee from Кенийцы. Somalia, Ethiopia, Eritrea. They enter through Kakuma, but then some end up coming in Nairobi, and that's when we call them urban refugees. So we have even refugees from Yemen. У нас из разных стран есть беженцы, из Сомали, ну и есть даже из Йемена. Yeah, and I'm a psychologist, so every time I listen to their stories, sometimes I wish I could do more than listening, because their stories are so sad. Some have been, you know, family ties. You lose your relatives, you lose your sons, and listening to these stories, it made me go back to really what I do, and I asked myself, as a psychologist, do I really have to keep following the protocols of an organization when maybe there is more that I could do as a person, more than just я психолог, и иногда вот когда работаю с этими людьми, мне хочется думать, должна ли я просто следовать протоколам своей организации, просто выслушивать, или мне хочется сделать что-то большее. Эти истории, которые я здесь слышу, напоминают мне об этих моих переживаниях. And I want to say that I feel your plight, and I wish that we here who are able, I wish we could do more, and if for people with organizations, I wish we could create more opportunities and make the refugees just feel at home, because it's so hard when you left where you felt was your home, and now you're just in a new place, and it feels so, I don't know how I can describe it, but
I wish we could just make a home for the refugees. Это невозможно описать, каково это людям потерять свои там семейные связи, свой дом и так далее. Я бы хотела, чтобы организации были более эффективны, мы все были более эффективны в создании нового дома для всех них. Всем добрый вечер. Меня зовут Сульдаду. И я тот человек, который претендует на 17 гривен от Украины. Hello, my name is Soldado. My name is Soldado. I'm the guy who applies for 17 гривнас from Ukraine. То есть я искатель убежища в Украине. I'm the refugee in Ukraine. Asylum seeker. Это разные понятия. Я ищу политического убежища в Украине. Sorry, I'm an asylum seeker. He said in English, so that's why. Знаете, seeking of refuge, political refugee, maybe. Asylum seeker. Asylum. Я в Украине уже проживаю год. За этот год мероприятия, которые бы носили название беженцы, происходило всего три. So I for 1 year approximately, and they were only about like three events that had in their title the word like refugees. И это третье мероприятие. And this event is the third one. И по моим ощущениям не хватает информации, собственно, что значит беженство в Украине. And I feel that there is a lack of information of what means to be a refugee in Ukraine. И я постараюсь вам рассказать об этом абсолютно кратко. I'll try to tell about this very briefly. Быть искателем убежища – это значит приходить на интервью в миграционную службу. To be an asylum seeker means to come to migration service for interview. И так как я трансгендерный человек и мусульманин. As I'm a transgender person. And Muslim. And a Muslim. То мне необходимо доказывать незнакомым мне людям, что я действительно настоящий трансгендер. And I need to prove to people whom I don't know that I'm a real transgender. И, судя по всему, иметь папку фотографий, что я в мечети. And to have the bunch of photographs me in mosque. И носить Коран в своей сумке, потому что в связи с моим цветом кожи не очень заметно, что я мусульманин. So carrying also Quran in my bag because I don't have the typical skin color of Muslim. Судя по тому, как я выгляжу, очень похоже, что я просто девочка, которая притворяется мальчиком. And according to how I look, it looks like I'm just a girl who is pretending to be a boy. И так продолжаться в рамках одного интервью может 6 часов. So one interview can take about 6 hours. И таких интервью было 3. And I had 3 of those interviews. И быть искателем убежища – это по факту доказать каждый шаг своей жизни. То есть его надо было документировать, а потом собрать в папку и обязательно ее взять с собой. And to be an asylum seeker, it means to document, to note any step in your life, to collect it all in folder and to bring it with you. И если вы не взяли эту папку… So if you don't have this folder with you, то нужно проявить энное количество креативности, чтобы доказать, почему вы ее не взяли. So you need an enormous part of creativity to explain why you don't have it with you. И не имеет значения по факту ваша история. So and your story doesn't really matter. Если вы хотите остаться в Украине легально. If you want to stay in Ukraine legally. Потому что, судя по статистике, какой-то малый процент людей получает статус беженца. Because according to statistics, just some tiny percentage gets this refugee status. Но те, кто получает статус беженца, между ними фактически нет никаких корреляций.
but those who get these statues, there are no correlations between them. То есть у кого-то может быть папка с доказательствами, и ему или ей не дадут статус беженца. So some of them may have the huge folder with proofs, they won't get this status. А у кого-то не может быть ничего, и ему или ей дадут статус беженца. And someone may have nothing and get this status. И просто чтобы вы понимали, я достаточно привилегированный беженец, несмотря на и трансгендерность, и мусульманство. So, for you could understand, I'm quite a privileged refugee, despite my transgenderness. And religion. And religion. Но потому что я нашел пути, как найти работу в Украине, и, в принципе, чувствую себя весь год очень комфортно. Because I found ways to find a job and feeling pretty comfortable here. Но на самом деле люди, которые ищут убежище в Украине, не могут, не имеют права работать в стране. But actually the asylum seekers in Ukraine, they don't really have right to work here. И мои знакомые трансгендерные женщины, которые тоже искали здесь убежище. I know some transgender women who were also looking for asylum here. Они жили в общежитиях для беженцев, где их селили с людьми, которые ненавидят трансгендерных людей. They lived in like refugee camps who had to live with people who really hate transgenders. Thank you. И они уехали из Украины. And they left Ukraine. И... Конечно, скоро... спасибо. Thanks so much. Спасибо. Хорошо. Вам спасибо. Okay, thank you. I'd like to say something to you. Я бы хотел тебе кое-что сказать. Thank you for speaking. Спасибо, что высказался. And I wish that over time you will go into politics. Я бы хотел, чтобы со временем ты пошел в политику. You're an amazing public speaker. Ты потрясающий публичный оратор. How you make your points? Как ты доносишь свое мнение? The attitude with which you talk about your own life. И то отношение, эта позиция, с которым ты говоришь о своей жизни. Riveting. Это правда стоящее. Thank you. Спасибо. My name is Emmanuel Karisabaya, and I'm coming from Kenya. Меня зовут Эммануэль Карисабая, я из Кении. I'm so much deep touched listening to these voices. Я очень тронут, слыша эти голоса. And at the same time, it gives me great hope of a better world. It gives a great hope of a better world. Это дает мне большую надежду на лучшую жизнь. I'm a student of Deep Democracy Institute. Я студент Института глубинной демократии. This is my fourth intensive. Это мой четвертый интенсив. And I have learned that, especially from where I come from, we had in my country in 2007 we had internal tribal clashes, and we had the post-election violence of which many people were internally displaced. У нас в моей стране было много такого внутренних конфликтов, внутреннего насилия, где множество людей стали переселенцами. Though we host many refugees from different countries, и мы дали приют многим беженцам из многих стран. I sometimes I feel I might be I am a refugee to be because of the systems that are set in place in the world. Но иногда я чувствую себя таким беженцем в этой системе из-за этой системы, которая приводит людей к такому состоянию. I said these problems are because of the political systems that need to be changed. И я считаю, что эти проблемы создаются этой политической системой, которую нужно менять. I thought I can change it. И я думал, что я ее могу изменить. And I went to politics. И я пошел в политику. But it proved very hard because the system are closed and allows only
such kind of people to be in that system. Это оказалось очень трудно, потому что система впускает только определенный тип людей, определенных людей. Now my great hope is now back here in Deep Democracy Institute, where we have these forums, we can express ourselves and these things to share so that everyone can feel and see how we can change. So this is my hope and thank you so much. Институт глубинной демократии дает мне надежду, что мы делаем эти открытые форумы, где люди могут высказаться, и это дает надежду на изменения. For all friends from Ukraine and here from Kyiv for hosting us, I want to say I feel you. You are not alone in this problem. It's a global issue. Спасибо друзьям с Украины, что принимают меня здесь. Я хочу вам сказать, я вас чувствую, и вы не одни в этом конфликте. Thank you. Thank you. Oh, you wanted to speak. Thank you. Разрешите два факта, чтобы люди знали, и я уезжаю. Да. Is that meant to introduce two facts because I gonna leave now? Yes, it's closing, so that's perfect. Уже сейчас до закрытия, как раз это сейчас. Два месяца назад был закрыт администрацией, мэром Кличко вместе с его группой людей по благоустрою. Мой центр, который работал 3,5 года. Проект стоил 2,5... Two months ago, my center was closed by administration of our mayor, Klitschko. Центр закрыт абсолютно на беззаконной основе. The center that was closed, shut down absolutely in non-legitimate way. Через него прошло более 700 беженцев. About 700 refugees went through this center. И последних беженцев просто выкинули на улицу. And so the last refugees, they just were thrown to the street. И второй факт, это о том, что в городе Яготин, город Яготин Киевской области, town Яготин, Kyiv region, находится абсолютно пустой центр для беженцев. There is absolutely empty center for refugees. На 600 человек. That can contain 600 people. Построенные за деньги международных организаций. And it was built for the cost of international organizations. Это всего лишь два факта. Я могу приводить их много. Those are only two facts, and I can bring, I can introduce many of them. Но у меня есть предложение к организаторам. К сожалению, я должен ехать на следующую встречу. And I have a suggestion to the organizers. Unfortunately, I need to leave now. У меня есть проект Международный институт демократии. I have an a project. It's International University of Democracy. И я хотел бы продолжить работу по направлению беженцев и внутренних переселенцев. And I would like to continue working together in this direction of refugees and displaced people. Совместно с организаторами, совместно together с организаторами with the organizers of форума. This forum. Все, спасибо большое. Я визит. Thank you very much. Thank you so much. Большое спасибо. Wow. Also, I'm noticing, thank you for those who have spoken and those who have been present together. Спасибо большое тем, кто говорил, кто присутствовал. Also, we're coming to the end of the evening. Мы приближаемся к окончанию вечера. So I'm wondering, maybe this is not a bad moment to close. И может быть сейчас неплохой момент для завершения, закрытия. So we would like to thank everybody for being here, everybody who came. Мы хотим поблагодарить всех за то, что вы здесь. Как насчет еще одного голоса? Yes, that'd be great. Sorry, I can't see. Прости, я не видела тебя. Я немножко, может, нестандартно сейчас буду. Maybe I will be a little bit odd. Может, я так себя чувствую. Я украинец, и я 14 лет прожил в России. I'm Ukrainian, and I've been living in Russia for 14 years. 10 дней назад я забрал вещи. 10 days ago, I took all my packed all my things and came back here. Я не знаю, беженец я, не беженец. I don't know if I'm a refugee or not. Просто хотел сказать две вещи. Первая вещь. I just wanted to say two things. The first. Я не знаю, наверное, это подобно о том, как говорили, когда проверяют на блокпостах, и как с проукраинской в Донецке, ну, относятся. So maybe it's similar to how they treat people in Donetsk and blockposts. Ну, я где-то начал понимать, наверное, не очень человеческое отношение, когда
Я смотрел, допустим, по интернету украинское телевидение, находясь в Москве. And I started to understand that it's maybe not really a human attitude when I was watching Ukrainian TV being in Moscow. И когда в подъезде меня потом спрашивали, а ты с Украины? And I was asked in my backyard, like, are you from Ukraine? И я все время, типа, потом долгие недели и месяцы следил за громкостью на ноутбуке, а не сильно ли громко украинские новости работают. During the weeks after, I was trying to control the volume on my laptop. Is it not too loud? Я боялся и уже даже свыкся с этим. I was afraid and I got used to that. И вторая вещь, которая может даже противоположна к первой, да, я вроде вернулся. Second thing may be contradictive according to first one. Looks, I'm back. Вернулся вроде как бы в свою землю, где тут родился. To my home country, probably. И вроде убежал от того страха. And escaped from that fear, seemingly. Но я прожил 14 лет в России, вокруг меня были люди, были места. У меня был любимый лес и любимое озеро. I lived for 14 years in Russia and I had people around and places I loved. There was a lake and a forest near my place. И теперь это уже за моими плечами, и мне грустно. And now that's all I left behind and I feel sadness about that. То есть я потерял друзей. So I lost friends. Вот попрощался 10 дней назад с лесом, с водохранилищем. Said goodbye to my forest 10 days ago. И сейчас я стою тут, и я чувствую, что... And now I'm standing here. Мне 40 лет, да? Glad you're standing here too. И у меня теперь как будто новая жизнь, я должен найти в себе силы. New life began. Заново. And I need to have power to start my life from the beginning, and it's not easy. I'm glad you're here. I'm glad you're standing here. Спасибо, я рада слышать. Well, maybe over time. Возможно, со временем. Well, I learned tonight. I was touched when somebody said, "You have a home today, and you can be this place tomorrow." И чем я был тронут сегодня, чему я научился, это вот что вы можете сегодня быть дома, и завтра можете потерять дом, быть перемещенным. And maybe events like tonight are very small steps in creating a home for each other. И сейчас мы движемся очень маленькими шажками к созданию дома для всех. Where people create homes. Когда люди создают дома, отношения. Where people feel free, welcome and supported. Когда люди чувствуют себя свободными, желанными, чувствуют поддержку. In their difference and in their sameness. И есть также и сходство, и различия. Thanks so much. Спасибо вам большое. Thanks, translator. Спасибо, переводчик. Thank you.